Во Дворце творчества детей и молодежи «Дружба» прошел 27-й фестиваль творческой неформальной молодежи «Street Formation». Концерт был приурочен ко Дню города. На сцене с музыкальными номерами выступили коллективы из Серпухова, Москвы, Пущино, Оболенска, Протвино и Чехова. В течение последних нескольких недель ребята репетировали свои номера, выбирали костюмы и с нетерпением ждали праздника. Они подготовили каждый по одному номеру и плюс еще сделали совместные номера, которые они всеми командами вместе готовили в течение месяца. Была масштабная подготовка к празднованию Дню города. Эта молодежь делает подарок ко Дню города. Участников фестиваля объединила любовь к творчеству и креативный подход к искусству. Зрители активно поддержали артистов громкими аплодисментами.